Слышу голос из прекрасного далека. Он зовет меня в прекрасные края. Слышу голос, голос спрашивает строго: а сегодня что для завтра сделал я? Я клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и бегу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко. Чистого истока, прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. От чистого истока.